Всем привет, дорогие друзья! И сейчас покажу такой механизм, типа стиральная машинка. Так, как она работает? Первое. Это свет. Что? Так, включается? Это. А что-нибудь туда бросить. Ну, она сейчас не сунет, ну, декорация сойдет. Бросаем туда. Закрываем. Дергаем вот сзади. Сюда заливается вода. Теперь дергаем за этот рычаг и у нас происходит вот такое вот. Ногами, правда, ну, ничего внутри, по-моему, ничего не видно. Ну так он, конечно, потом я покажу. Пока что я собираюсь сделать очень большой механический дом. Это пока что начало. Стиральная машинка. То он будет просто гигантский. Ну, вы сами понимаете. Ну, для декорации это пока падает как-то так и сойдет. Вода сливается. Сейчас подождите минуточку. Вода сольется, и вот она сливается. И как видите, где он? Как видите, я не знаю, где он. Давайте еще раз попробуем. Просто алмазный броню бросим. Идите ко мне. Поставь туда. Чак. Наливаем туда воду. Теперь держим рычаг. Останавливаем механизм. Вода сливается. Похоже, я понял, куда все уходит. Вся броня вон туда. Ну, в следующей серии я настрою тут все, чтобы было правильно, чтобы она вот туда не уходила, а была вот только вот тут. Ну, в принципе, я уже понял, что тут надо сделать. Давайте все-таки настроим наш механизм вот так вот, очень даже быстрым способом. Все, наша машинка просто готова. Видите, я сейчас кто закрою тут. Ну, это даже для декорации сойдет. Это даже не баг, это все получится. И смотрим нашу стиральную машинку. Видите, она не сливается, она стирается. Вот так вот работает стиральная машинка с декорациями в Майнкрафте. Теперь все наше белье постиралось. Она была грязная. Она постиралась. Открываем и просто вот так вот. Надо будет еще вот, чтобы это стекло открылось, это просто неудобно ломать его. Вот у нас наша броня постиралась. Ну, всем пока. С вами был, ну, вы знаете кто. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки, пожалуйста. И не судите строго. В следующей серии буду делать обзор модов. Всем пока.